Всем привет, с вами Том. Сейчас такое время, что найти клавиатуру, которая неплохо звучит уже из коробки, не составляет труда. У нее наверняка будет gasket mount, хороший функционал и приемлемые материалы. И уж точно будет hot swap. Но так было не всегда. Глядя на именитых американских блогеров, можно смело утверждать, что качество из года в год растет, а цена за тот же функционал падает. Блогер-миллионник Гипа в одном из своих видео иронично заявил, что сейчас относительно бюджетная клавиатура в ценовом сегменте до $100 гораздо лучше кастомов, которые он собирал еще 3 года назад по цене от $200. Судите сами. Gasket mount, низкие задержки по подключению, хороший функционал, нормальный софт и hot swap, естественно. Да-да, 3 года назад множество девайсов поставлялись без hot swap. И это считалось нормальным. Посмотрите на хиты продаж на том же Али. Adjust 820 Pro при его цене до $60 вполне соответствует большинству из вышеописанных требований, а в Operain 75 за $100 соответствует полностью. Мне хочется думать, что широкому кругу пользователей теперь доступно хорошее качество по цене ниже крыла от Боинга, но и требования из года в год у нас растут. Так как, получив такой девайс, задумываешься о кастомизации, чтобы такой был только у меня и у Майкла Джексона. А еще хочется, чтобы на столе стоял не дешевый кусок ABS пластика с RGB подсветкой изо всех щелей, а крутой эксклюзивный продукт. И за приемлемые деньги, что немаловажно. Вооружившись этой мыслью, приобрел на обзор данную необычную клаву. И сейчас попробуем с вами разобраться, что за зверь перед нами. У меня на столе новинка от крупного производителя Akka. На момент записи видео еще не было обзоров на русском языке, так что эксклюзивный контент подъехал. Поэтому не забудьте поставить лайк и подписаться. А мы начинаем. Поставляется клава в двойной коробке. На торце имеется голограмма и серийный номер. Ее подделывают, что ли? Выглядит упаковка богато. Такую не стыдно и подарить будет. Комплектация в целом не подкачала. Под пенкой, кроме самой клавы, вы найдете чехол от пыли, мягкий кабель, свич-пуллер, кейкап-пуллер, донгл, микрофибру, макулатуру и вот эту баночку. А в ней лыжная мазь. Я, конечно же, шучу. Судя по всему, в ней воск для ухода за деревянным корпусом. Согласитесь, необычная находка. Комплектация хорошая, но нет ни одного запасного свеча. Я такого еще не встречал. Даже если переключатель надежные, всегда есть риск сломать один или несколько при монтаже или демонтаже. Странное решение. Ну да ладно. А вот и сам виновник торжества. Akka Mu01. Только выняв ее из коробки, сразу понимаешь, что в руках не пластмасска за 3К, а довольно увесистая клава. По моим замерам весит 910 грамм. И это неудивительно. Корпусина изготовлена из цельного куска орехового дерева, без склеек, что впечатляет. Сверху имеется пластина, судя по всему, изготовлена из порошковой латуни. На ней маркирована модель клавы. Она хорошо дополняет и подчеркивает сдержанный стиль устройства. Я как-то уже говорил, что это сочетание мне напоминает руль от люксового автомобиля. Кейкапы выполнены из PBT пластика. Наружный слой с принтом – это очень приятное софт-тач покрытие. Без преувеличения могу сказать, что это самые приятные на ощупь кейкапы, которые мне приходилось трогать. Профиль MOA. Он не очень распространен, но мне зашел. Конечно, нельзя обойти вниманием и принт на кепках. На Али полно кейкапов с иероглифами и прочей азиатской стилистикой. Некоторые выглядят интересно, но эти однозначно топ. Мало того, что принт не только сверху, но и с боков, так еще и качество принта и выверенная стилистика не оставляет шансов конкурентам. Данную клаву можно заказать и с другими кейкапами, более будничными и утилитарными, но по моему скромному мнению, с этими она смотрится гораздо лучше. Именно сочетание деревянного минималистичного корпуса с кепками делают этот девайс настолько атмосферным. Кстати, о минимализме. На корпусе вы не найдете переключателей, только порт USB. Он располагается в нише с латунной вставкой. Нет ничего лишнего и на днище, там только резиновые ножки. Переключатель спрятан под клавишей Caps Lock. Соответственно, чтобы до него добраться, нужно снять кейкап. Решение спорное. Могли бы сделать винтажный тумблер из цветмета или как-то обыграть этот момент, но зато имеем минималистичный дизайн. В
целом выглядит очень солидно и вызывает эмоции даже у искушенных пользователей. А вы являетесь ценителем механических клавиатур? Если да, то напишите, какую клаву сейчас используете. Будет интересно узнать вам и мне. С визуалом разобрались. А что под капотом? Начнем с разборки. Может, для кого-то это не очень весомый аргумент, но я часто разбираю устройства, и для меня это важно. Разборка простая и удобная. Снимаем резиновую ножку, под ней видим 4 отверстия, подкрепежные винты, что немаловажно, они под шестигранник. И вкручены они в ту самую латунную пластину. Вот и вся разборка. Это я называю отличное инженерное решение. Остается только вынуть оттуда бутерброд и осмотреть. Количество слоев шумки впечатляет. Перечислю снизу вверх. На самом дне лежит пленка с приклеенным к ней тонким слоем пенки. Далее на самом пакете слой пленки, пенка, плата, плотная пенка что-то типа нового материала, еще слой пенки и плейт. Как видите, Gasket Mount присутствует, но флекскатов нет. Плата выполнена в приятном белом цвете. Светодиод южный. Сокеты от Khalil. Вот какие микрухи установлены на плате. Плейт, по всей видимости, изготовлен из текстолита с красивым золотым узором в цвет вставок. При эксплуатации плейт немного видно, так что это не лишнее. Хотя с завода установлены стабы Plate Mount, но в плате имеются отверстия под PCB Mount стабы, так что простор для доработки имеется. Кстати, смазку я на стабилизаторах не обнаружил, зато нашел люфты, и они тут приличные. Свечи в комплекте линейные, Aca Piano Pro Switch V3. Они также поставляются без смазки. Вот их характеристики. Посмотрев обзоры на эти переключатели, могу заключить, что они неплохие. Стем изготовлен из полиоксиметилена. Как видите, верх и низ корпуса разнородные. Низ пожестче из поликарбоната, верх помягче полиамидный. При эксплуатации свечей эффекта песка не обнаружено вовсе. Люфт приемлемый, производитель так заморочился неспроста. Все в угоду хорошему звуку. Послушайте сами. Как видите из коробки, звучит вполне неплохо. Нет явной доминации пробела, звона пружин и прочего. И все это без смазки на самых простых стабах. Я сыграл на ней пару каток в доту. Мне все понравилось. Что касается корпуса, он действительно неплохой. И действительно изготовлен из цельного куска дерева. Обработан на станке с ЧПУ, качество обработки на высоком уровне. Тут претензий нет. На днище выфрезерована выемка под аккумулятор. Он тут на 4000 мАч. Соответственно, заряда должно хватить надолго. Но реальное время эксплуатации будет сильно зависеть от использования подсветки, которой здесь, естественно, множество режимов на любой вкус. Нынче RGB подсветкой никого не удивишь. И хотя я не любитель подсветок, но нашел интересный режим а-ля аудиовизуализатор. Мне зашло, работает он вот так.
Если порассуждать про идеальные кейкапы для этой клавиатуры, было бы неплохо, чтобы они просвечивались, так как комьюнити уважают эту фичу. Конечно, ничто не мешает купить другой набор кепок, но, во-первых, тут нужно выдержать стиль, с другими девайс может растерять свой шарм. Кроме того, у этих кейкапов очень приятное софт-тач покрытие, их хочется трогать и трогать. Пойди, найди такие же. С режимами подключения здесь тоже все хорошо. Девайс можно законнектить с 3 Bluetooth устройствами, плюс одному по донглу и одному по проводу, и переключаться между ними с помощью сочетания клавиш. Кстати, если зажать FN плюс пробел, то можно увидеть заряд батареи. Все эти функции можно переназначить в фирменной программе. Она, как видите, поддерживает русский язык, который включается по умолчанию. Кроме этого, тут полно настроек: подсветка, макросы, слои и прочее. Могу отметить то, что подключение к софтине доступно по Bluetooth и донгл. Далеко не все производители реализуют такой функционал в своем ПО, часто ограничиваясь подключением по проводу. Больше не буду заострять внимание на приложении, разберетесь сами. Софт качественный. Вот вам мое мнение. На сегодняшний день существует множество достойных клавиатур в этом ценовом сегменте или чуть дороже. Вы почти не найдете откровенно плохих вариантов в эти деньги. Но если говорить за идеальную клавиатуру, то тут важны нюансы. Именно внимание к мелочам выделяет, например, люксовый автомобиль на фоне других конкурентов, у которых вроде бы тот же функционал, но реализован он хуже, менее продуманно. Перечислю эти мелочи, которые понравились лично мне. Во-первых, стоит выделить выдержанный минималистичный стиль, высококачественные материалы, массив дерева и металл. Глядя на эти материалы, я как любитель моддинга уже вижу несколько направлений для кастомизации данного девайса. Техника обработки дерева десятки, если не сотни. Можно покрыть морилкой, изменив цвет и еще больше подчеркнуть текстуру. Заказать у мастера художественную резьбу, выжечь электрической дугой и залакировать. Или сделать эпоксидную композицию. Тут вы ограничены только своей фантазией. На этой металлической вставке можно сделать лазерную гравировку на латыни и преподнести клаву кому-то в подарок. Поверьте, такие вещи запоминаются. Также из мелочей стоит отметить приятные кейкапы, хорошие свитчи в комплекте, качественный софт, хорошую сборку и подгонку, продуманную конструкцию. Есть и небольшие минусы, куда же без них. Нет ни одного запасного свитча в комплекте, выключатель реализован в странном месте, нигде нет смазки, стабы Plate Mount, которые могли бы быть и получше в такой клаве. Поскольку делается такой акцент на кейкапах, то могли бы их сделать идеальными для большей части аудитории, а именно реализовать просвечивающиеся символы. Все равно литье сложное. Материалы качественные, непонятно, то ли это такая задумка, то ли недоработка. Да и вариант с русским языком из коробки тоже был бы неплох. Но в целом, клава оставляет приятное впечатление. Я смело могу рекомендовать ее всем ценителям такого формата и ищущим что-то необычное, а также как основу для сборки своей идеальной клавы и последующего моддинга. У меня все. До новых встреч!